То есть в этом мире все закономерно. Что хотел, то и получил. Ворон и Сатурн. Кстати, в прошлый раз я сказал вам, Сатурн можно видеть через ворона. Если ворон кружится над вашим домом, это знак. А если ворон побьется в ваше окно, тук-тук-тук-тук, привет от Сатурна. Но голубь, вообще плохо, когда в окно бьется птица. Если она залетает в комнату, ничего страшного. Если она бьется в окно без причины, это знак. Дерево падает, например, ни с того ни с сего, в огороде у вас. Бум, упало дерево. Это влияние Сатурна все. Но Раху по-другому действует.